Всем привет, ребята! Сегодня мы с вами поговорим о новом альбоме Ice Nine Kills, который называется The Silver Scream 2 Welcome to the Horrorwood. Это шестой полноформатный студийный альбом Ice Nine Kills. Он является продолжением The Silver Scream, который вышел в 2018 году. Во второй части мы найдем 14 песен, которые были основаны на различных фильмах ужасов. Продолжительность альбома 47 минут, и вышел он на лейбле Fearless Records. Ну что, давайте узнаем, какие фильмы ужасов послужили основой альбома. Welcome to Horrorwood. Первым делом нас встречает интро, которое погружает в начало хоррор-путешествия. Нам говорят о том, что далее нас ждет 13 песен, которые были обнаружены отделом по расследованию убийств Лос-Анджелеса и были представлены как доказательство жестокого убийства фронтменом Спенсером Чарльзом его невесты. И далее начинается веселье. Начало песни похоже на вступление и открытие какого-то театрального представления, как будто нас ожидает мюзикл. Сразу вспоминается Ронни Радки и его reimagined версии треков. Но уже спустя минуту нас взбадривает привычный нам скрим. Здесь крутой припев, который сразу заедает в голове. Данная песня не посвящена какой-то отдельной хоррор-франшизе, здесь просто идет высмеивание индустрии в целом. Какие техники принято использовать при операторской работе, как актеры с нетерпением ждут, чтобы им перезвонили и утвердили на желанную роль. Прекрасное вступление. В самом начале нас встречают такие мрачные клавиши, которые будут сопровождаться в песне и далее. В этом альбоме ребята явно утяжелились, стали добавлять больше эффектов, экспериментировать со звуком, разошлись на полную катушку. Когда я услышала бридж, в котором завывает хор, я поняла, какой театр Ice Nine Kills показывают нам через музыку. Тебе даже не нужно визуальное сопровождение, здесь все настолько тонко и продуманно сделано. Брейкдаунчик с диссонансными гитарами тоже топ, кстати. Песня была основана на фильме ужасов 2003 года, который называется «Лихорадка». Сюжет его состоит в том, что 5 студентов решают провести пару дней в маленькой лесной хижине. Несмотря на странное поведение местных жителей, классика в общем, но внезапно их планы нарушает встреча с бродягой с ужасной, будто бы гниющей кожей. Ребятам удается отделаться от несчастного, но они не знают, что он успел отравить местный водоем, и неизвестная инфекция уже распространяется по округе. Спенсер поет от лица главных героев, отдых которых превратился в настоящий кошмар. А вот эта песня отсылает нас к классике хоррора 1988 года «Детские игры». Основу лирики составляет отсылка к одной из главных сцен, где мать главного героя узнает, что с игрушкой ее ребенка что-то не так, и ей не нужны батарейки. Песня наполнена огромным количеством отсылок к джинглам, использующихся в оригинальном фильме. Это ироничная строчка, где Спенсер поет от лица Чаки, говоря о том, что он будет со своим другом Энди до самого конца, в прямом смысле означает, что Чаки будет с ним, пока не убьет. Поначалу Чаки кажется милым и привлекательным, но его истинные намерения зловещие. Этот фильм меня пугал с самого детства, и я поражаюсь над тем, как ребята могут даже без какой-то визуализации передать всю атмосферу фильма. Где-то страх, где-то умиление этой куклой. В лирике нам буквально рассказали, о чем кино, основные какие-то мотивы и темы. Песня начинается с напева Чаки, опять же ощущение, как будто мы на каком-то мюзикле. У нас есть вступление, кульминация и заключение. Кстати, в кульминации круто зачитали заклинание, которое оживило Чаки. Чтобы добавить атмосферности, ребята добавили такие эффекты, как детский смех, бег маленьких ножек и так далее. Ничего не упустили, чтобы погрузить нас в атмосферу фильма. Не поскупились и на крутые соло. Раньше их было не так много, кстати говоря. Отличная песня. Этот трек один из любимых в альбоме, потому что припев, это же потрясающе, это же великолепно. Настала пора сказать, какую работу проделал Спенсер своей игрой вокальной. Он не только певец, но и актер, потому что так обыграть вокальные партии, интонации и в нужные моменты добавлять скримы, шепот, надрывы, прописать дополняющие картину бэки, мое уважение. Эта песня основана на еще одной классике 60-го года «Психо». Знаменитый фильм Альфреда Хичкока.
Песня названа в честь узнаваемой во всем мире сцены в душе, где маньяк убивает главную героиню. Уже с первого четверостишья начинается повествование сюжета, где маньяк приглашает нашу главную героиню Мэриан остановиться в его мотеле из-за непогоды и также предупреждает о своей психически нездоровой матери. Я думаю, вы знаете основной замес фильма. В этих строчках говорится о том, что под влиянием своей матери он вынужден убить Мэриан. Но там все не так просто, поэтому если вы не смотрели, то не буду вам спойлерить и советую глянуть классику. А брейкдаун? Я прям видела эту сцену из фильма у себя в голове. Они добавили звук душа, пронзающего тело ножа, эти крики. Кстати, ребята не забывают и саунд в фильмах. Они добавляют в свой инструментал сэмплы и берут основной мотив и обыгрывают его. Так что мы можем понять иногда и без лирики, какой конкретно фильм ужасов послужил вдохновением. Песня основана на фильме 1989 года «Кладбище домашних животных», экранизации романа Стивена Кинга. Сюжет заключается в том, что доктор Луис Крид переезжает в маленький городок, но несчастье приходит в дом Кридов. Кот Черч, домашний любимец, по нелепой случайности попадает под колеса грузовика. Луис решается на отчаянный шаг. Он хоронит кота на древнем индийском кладбище, обладающем по легенде таинственной воскрешающей силой. И однажды ночью погибший кот возвращается к хозяевам. В лирике присутствует отсылка, одна из самых известных фраз франшизы, которую цитирует Джуд Крэндалл: «Иногда лучше умереть». В лирике нам опять-таки поведали все основные моменты, какие мысли были в голове главного героя, как воскрешенный Луи пришел в свой дом, чтобы найти отца, причина смерти Луи. В этой песне я могу выделить просто сразу дающие по морде начало и рифаки. В этом альбоме гитары очень круто выделяются и обыгрывают всю атмосферу. Далее идут две песни, на которые я делала реакции, поэтому мне не хочется повторяться. Если вам интересно мое мнение, то вы можете посмотреть эти самые реакции. А мы идем дальше. Здесь основой стал фильм 1981 года «Мой кровавый Валентин». Много лет назад, в День всех влюбленных, случилась катастрофа, и единственный мужчина, который остался в живых после несчастья, был признан невменяемым и заключен в психиатрическую лечебницу. Его имя было Гарри Уорден. В первую годовщину трагедии он вернулся в город, чтобы безжалостно покарать виновных. Эти ужасные события произошли 19 лет назад, и теперь о них уже никто не помнит. Беспечные молодые люди готовятся справлять очередной день Святого Валентина, но в этом году их ждет сюрприз. Романтическое торжество украсит водопады крови и вопли истязаемых жертв. Если что, я вам зачитываю краткое описание, чтобы вы понимали, о чем песня. Здесь также прекрасно передана атмосфера фильма, и мне кажется, что к концу альбома треки становятся все тяжелее и тяжелее. Потому что вот это прямо жирное мясо. Кстати, здесь у нас в брейкдауне присутствует вокалист Cannibal Corpse, и меня прям размазало, когда я слушала, слишком хорошо. Возможно, звание самого тяжелого трека в альбоме я бы отдала именно Take Your Pick. Вдохновением для этой песни послужил фильм 1987 года «Восставший из ада». Фрэнк открывает купленную им на Восточном базаре старинную шкатулку. Легенда гласит, что живущие в ней демоны могут доставить владельцу неописуемое наслаждение. Но Фрэнк не мог и предположить, что эта шкатулка – ключ к вратам ада. Кстати, обожаю этот фильм, я не смотрела все части, потому что их слишком много, но первый это топ. Кстати, песня с участием вокалиста Fit for a King, а также вокалиста Этрею. Надеюсь, правильно произнесла. Тут тоже жирненький брейкдаун и заедающий припев, который вас еще долго не отпустит. Еще одна классика хоррора не ускользнула из альбома Welcome to the Horrorwood. «Муха», 1986 год. Ученый Сет Брандл изучает проблемы телепортации. Начав с перемещения в пространстве неодушевленных предметов, гений науки хочет поэкспериментировать с живыми существами. Он решает сам стать объектом эксперимента. Но по воле случая в стерильную камеру залетает муха. Это маленькое насекомое навсегда меняет жизнь Сета. Он становится другим существом. Хорошая песня, но она как-то не отложилась в моей памяти, в отличие от следующей.
Песня основана на фильме «Хостел» 2005 года. В фильме рассказывается о 3 друзьях, которые путешествуют по Европе и натыкаются на загадочную организацию, которая похищает и пытает приезжих туристов. Вот эти строчки — отсылка, где говорится, что главные герои отправляются в Братиславу, где и происходило основное действие фильма. Герои наивно полагали, что просто веселятся с девочками, выпивают, но все оказалось не так просто. В лирике ребята не поскупились на подробности, какие именно пытки ждали заблудших туристов. Если мы говорим об инструментале, то я сразу вспомнила своих любимых «Рамштайн», и, кстати, немецкая речь здесь встречается не просто так. Главный маньяк в фильме немец, и мы периодически слышим его речь в песне. Ну здорово обыграли. Особенно вступление к брейкдауну. Вставили ведь и свист маньяка, его немецкий акцент и нервные вопли о пощаде жертвы. Красотища! Мне даже захотелось «Хостел» пересмотреть. Мы натыкаемся на еще одну классику «Зловещие мертвецы» 1981 года. Фильм повествует о молодых людях, которые снимают на выходные загородный дом. Раньше здесь жил археолог, после которого в подвале остались различные мистические артефакты, например, книга мертвых, предметы неизвестных магических культов и магнитофон с записью заклинания на непонятном языке. Ребята запись, естественно, послушали. С наступлением темноты им предстоит встретиться с духами, которых они разбудили. А вот эта строчка — отсылка к 3-й части серии фильмов «Зловещие мертвецы. Армия тьмы», выпущенной в 1992 году. Песня получилась прям такой маршевой, достаточно легкая, но запоминающаяся. К сожалению, я классические версии фильма не смотрела только ремейки, но вы сами понимаете, что ремейк — это такое себе. Хочется отметить плавные переходы из одного трека в другой. В отличие от предыдущего альбома, где каждая песня была сама по себе, здесь все очень хорошо скомпоновано и ощущается единство. Как будто мы пришли в театр и нам демонстрируют одну сцену за другой. Песня, вдохновленная фильмом «Кэндимен» 1992 года. У жителей отдельных кварталов Чикаго существует легенда о загадочном маньяке по прозвищу Кэндимен, обитателе параллельного мира. Ему не нужен нож, чтобы наносить раны. Протез руки в виде крюка – идеальное орудие преступления. Если встать перед зеркалом и 5 раз подряд произнести его имя, он придет, и тогда никому не удастся спастись. Завершающая песня, она самая продолжительная в альбоме, с крутым контрастом в начале. Хорошо, что ребята решили закончить именно ей, потому что она достаточно эпичная, насыщенная и прекрасно ставит точку в нашем хоррор-путешествии. Давайте теперь сделаем выводы. Знаете, мне писали комментарии по типу: ты делаешь слишком фанатичные обзоры, уж очень ты хвалишь альбомы. Но, ребята, а как мне не похвалить по-настоящему достойную работу? Если мы сравниваем этот альбом с предыдущим, то я могу сказать, что Welcome to Horrorwood более доработан. Ребята поняли, исходя из предыдущего, что для них работает, что хочет их аудитория, и оторвались по полной программе. Я бы хотела найти здесь какие-то минусы, но, черт возьми, здесь каждая песня настолько детально проработана, что ну его нахер, я просто скажу, что альбом пушечный. Вы просто представьте, нужно взять фильм, написать на его основе лирику, передать основные моменты, создать подходящий по атмосфере инструментал, добавить нужные эффекты, вокально обыграть, еще и целостность альбома сохранить, чтобы все песни сливались в одно большое представление. Я еще слышала, что они практически не использовали готовые сэмплы и пытались озвучить все сами. Это же колоссальная работа, с которой Ice Nine Kills великолепно справились. Так что я вам скажу, что это качественный альбом, и его стоит послушать, даже если вы не любите фильмы ужасов. Как-то так. Спасибо большое за просмотр. Напишите внизу в комментариях, если вы уже заценили альбом, какой ваш любимый трек и понравился ли вам альбом в целом. И пока!